Теплоход с 28 апреля 2021 года. Вот немножечко прошелся по берегу. Не надо. И вот я вижу тут маленькие янтаринки выпили довольно много. Большое количество. Как вот янтарь собирается. Маленькие кусочки. Довольно-таки небольшой фрагмент, метров 10. Если посмотреться, под кромки грязи попадается кусочек. Это стекло, скорее всего. Да. Посмотреться. Мусоры вот такие маленькие, совсем кусочки.